Немножко хочу рассказать о себе. Значит, с 2002 года я начинаю заниматься фотографией. Будучи режиссером по профессии, резко меняю направление в своей жизни и увлекаюсь этим направлением. С простыми людьми моделей у меня нету. Ну, если и есть модели, да, то они уже далеко и в Америке, и в Италии тоже с моей легкой руки. Но в основном, в основном актерами и героинями моих работ являются простые люди. Вам кажется, ну, это, это, это первое знакомство, оно может показаться для глянцевых журналов, но это делают, заказывают себе люди портфолио. И э, поскольку я являюсь не просто там фотохудожником или фотографом, как попроще можно назвать, я объединяю много специальностей в себе. Я и визажист, и стилист, и осветитель, и работаю на компьютере, и дизайнер, и режиссер. Уже в, И в, сам, в самую последнюю очередь я нажимаю на кнопку. Нажимаю на кнопку тогда, когда с каждого уголочка кадра я проверяю свою композицию, построение, психофизику человека. То есть простой человек себя не видит со стороны. Да? Мы все вот перед камерой, я сама перед камерой сразу сжимаюсь и делаю вот эту вот какую-то гримасу, которую понимаю, что зажато все лицо. Так вот, любой человек ко мне точно такой же зажатый приходит. Какой-то странный вот тут -вот, вот это звук. Поэтому его надо расслабить этого человека. Надо сначала это проходит через того, что мы общаемся. Вот сейчас мысль моя, мысль ваша, мы обмениваемся. Потом у нас настраивается ниточка друг на дружку. Мы уже чувствуем друг друга, понимаем, доверяем друг другу. И после этого доверия, когда я еще лицо человеку делаю, то есть показываю ему он не такой, какой он есть в жизни, а какой он может быть, поднимаю его да но это не значит что я перерисовываю его в куклу нет это психологическая вещь тонкая вещь тут идет э, вслушивание в то что он сам говорит тебе потому что когда прикасаешься к лицу особенно женщины она просто вот проявляет все что у нее надо и не надо проявить она мне сама подсказывает куда мне дальше идти только я ничего это не. Не говорю, да? Дотрагиваясь до лица человека, и меняя его лицо, и показывая его потом в зеркало, очень часто я слышу одну и ту же фразу. Неужели это я? Неужели я вот такая могу быть? Это уже сразу восторг, и человек вот просто уже становится моим. Дальше, дальше мы начинаем процесс работы непосредственно с телом, которое тоже непослушное до бесконечности. И пока ты не расслабишь человеч... ну вот человека, да, женщину, мужчину, ребенка, я снимаю большое количество, вот немножечко сейчас отвлечения, целыми семьями, да у меня заказы в Москве. Причем заказы такого плана, как это эксклюзивные альбомы, кожаные переплеты, теснения, драгоценные камни, бриллианты. Это уже от денег зависит. В смысле, сама начинка моя, фотосессия. Это и дети, это и женщины. Больше всего люблю работать с женщинами, потому что сама понимаю, как важно быть в этой жизни красивой, чтобы нас любили. И вот в этом помогаю, умеючи или научившись, помогаю своим любимым героиням.